Дорогие соотечественники, только что вы прослушали гимн Общевоинского союза Украины. Это гимн про объединение. А что мы видим через дорогу? через 2 наши оппоненты пытаются разъединить украину и достойного мероприятия сделать просто бойню мы вышли повторяем члены общего воинского союза вышли заявить свое гражданское мнение мы не хотим побольше мы не хотим провокаций что мы требуем посадить на скамью подсудимых человека, который должен решать личные долговые проблемы за счет всех граждан Украины. Суд должен пройти по процедуре. Но Юлия Тимошенко и другие фигуранты должны быть наказаны на заседание нынешней и будущей власти. Политики должны знать, что интересы Украины превыше всего. Нет коррупции в политике. Мы требуем от суда и правительства и признавать личные долги Юлии Тимошенко в ЕСУ перед Россией, как долги Украины. Юлия Тимошенко – богатый газовый олигарх. Пусть свои долги перед Министерством обороны России она оплачивает самостоятельно. Пусть не купит обновку от Луи или очередной дорогой мотоцикл своему английскому сядю а отдаст россиянам 405 миллионов долларов долга. И поэтому она сегодня в суде. Хотим, чтобы суд дал правовую оценку самоуправства Юлии Тимошенко на посту премьер-министра. Желаем, чтобы в Украине был создан прецедент, когда высокий государственный чиновник будет отвечать по закону. Закон один для всех. Это обещала Юлия Тимошенко на Майдане в 2004 году. Вот пусть закажет это не на словах, а на деле. Пора, на нары! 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 Пора на нары.